Вот это вот первый этаж, гараж. Значит, из особенностей, значит, что мы делаем? Мы делаем самостоятельно подготовку. То есть у нас стяжка будет доходить до сюда, то есть это будет цельная стяжка здесь и будет примыкание сюда. Для чего это нужно? Это нужно для того, чтобы потом упростить работу по монтажу и стяжка на угле не ломалась. То есть вот здесь мы уже подготовили, ребята сделали. Здесь у нас пока ситуация по старому, как клиент подготовил. Мы здесь тоже все исправим самостоятельно, с клиентом все согласуем, ему информацию озвучим.